Всем привет, всем доброе утро. На часах 8. На улице сегодня солнце, а температура упала до 0 градусов. Ну, это сейчас 0. А ночью, конечно, я так думаю, был небольшой мороз. На машинах изморозь, так что заморозки были. Самое интересное, что на завтра по погоде снова большой плюс. Вот такие скачки температуры. Все у нас как всегда. Но ветра сегодня совершенно нет. Деревья стоят и не шелохнутся. И нет дождя. И завтра снова до плюс 16, а послезавтра снова до 0. Представляете, какие скачки? Это не в 1-2 градуса. Конечно, метеозависимые люди будут себя плохо чувствовать при таких скачках. Ну вот так природа с нами шутит. Ночь в городе прошла, слава богу, спокойно. Вроде бы как ничего слышно не было. Я не слышала, не просыпалась. Посмотрела по группам, люди тоже ничего не писали. В общем, кроме сирены, ничего громкого не было. Все в городе стабильно, все в городе спокойно. Снова прилетел воробушек один. Раз в 2-3 дня прилетает. Посидит на быльце в кормушку и не летит. А вот, их два. Вот один, а там второй. Прилетели два. Вот похолодало. И два воробушка. Вот они. Вот воробьи совсем по-другому, видите? Синичка взяла и улетела. Семечку. А воробей сидит, еще и залезет в кормушку. Я в эти дни не подсыпала пшено, надо будет пшено подсыпать для воробьев. Что воробьи прилетают уже? Ага, он. А дятел Ну, не прилетает? аккуратно, он один, а второй вокруг летает. А дятел не прилетает? Нет, еще не прилетали А дятлы. там вот есть, на это я видел вчера. Ну, На абрикосе. значит, им пока еще есть еда. Вот морозы будут, они будут и дятлы сюда прилетать. А, дятлы же, они ж сало. Они ж сюда на кормушку не очень. Они сало клевали. Ну, сало, да. Да, вот когда сало будет. Не, ну воробьи они вообще туда садятся. Ну, воробьи садятся вовнутрь, да. Ну, пока вот два воробушка. И до этого два прилетало. Ну, значит, будут и эти еще. Пока Друзья. их еще немного. Сегодня у меня очень много дел по готовке. Нужно варить борщ, нужно делать котлеты, еще что-то нужно приготовить. В общем, в холодильнике готового практически нет ничего. Сейчас на утро Андрею там осталось чуть-чуть вермишели с рисом жареной и чуть-чуть картошки. Ну, картошка будет на вечер, гарнир сегодня готовить не буду, а вот все остальное готовить нужно. Прочла один комментарий от нашего подписчика. Посмотрел салат «Снегурочка» и спрашивает, а можно ли сделать салат Дед Мороз, Снеговик? Ну, конечно же, можно. И такие салаты я делала много раз. Если будет у меня возможность и желание, то сделаю и такое украшение салатов. Очень красивое есть оформление и снеговичков, и снежинок, и рукавичек, и сапожков, и Дедов Морозов. В общем, их таких украшений, таких оформлений салатов очень много. По возможности буду делать и показывать. Самое главное, чтобы было настроение, была возможность, была обстановка нормальная. Вы же сами понимаете, не все сейчас сделаешь то, что хочешь. Желание есть, а возможности бывает и нет. Делала вот торт вчера, а обстановочка была такая напряженная. То что-то летело, то пролетало, а я ведь возле окна, потому как другого места у меня нет для съемки. И вот бегала туда-сюда. Выбежала, села, посидела в комнате. Я уже сейчас и в коридор не бегу, но хотя бы подальше от окна.
ухожу. Вот так вот и делала. Поэтому из-за этого все долго происходит. А потом желание отпадает. Какая может быть красота, когда вот такое происходит? Но все равно возвращаюсь и продолжаю делать. Многие меня спрашивают о салатах без майонезов. Сегодня покажу один из таких салатов. Очень классный, очень вкусный. Салат из пекинской капусты с курицей. Четвертую часть пекинской капусты такого среднего размера я порезала. Добавила сюда половину отваренного филе, также порезанного произвольно, как у вас получится. Филе куриное. Сюда же добавляю порезанный небольшими кусочками репчатый лук. Можете добавить красный лук. Можете лук не добавлять вообще, если вы его не любите. Одно кислое яблоко, очищенное от кожуры и порезанное такими средними кубиками. Сюда же добавляю 50 грамм натертого сыра. Сыр, конечно, нужен пожирнее и повкуснее. Теперь делаю заправку. 100 грамм сметаны. Выложила в пиалу, добавила пол чайной ложки горчицы готовой, 2 зубчика чеснока, пропущенных через пресс, пол чайной ложки соли, 2 чайные ложки сахара и 2 чайные ложки лимонного сока. Соль у меня гималайская, поэтому розовенькая. Все это нужно перемешать. Заправку, я сказала, базовый вариант. Если чего-то не хватит потом в салате, я добавлю то ли соли, то ли сахара. Посмотрим. Добавляю заправку в салат и теперь его перемешиваю. Все, салат готов. Если не хватает соли, подсолите. Не хватает сладости, подсладите. Но мне хватает всего. И, кстати, этот салат я люблю именно в таком варианте. Хотя можно сюда добавить еще зелень петрушки. Но мне петрушка мешает. Поэтому я не добавляю. Также этот салат можно сделать с майонезом. Но я люблю его больше именно с такой заправкой. Сейчас выложу на тарелочку и попробуем. Салатик выкладываю в салатник. Украшать рекомендую настоятельно зернами граната. Это очень вкусное сочетание. Также можно в этот салат добавить и мандарины, апельсины немножко. Соответственно, и украшать можно апельсинами и мандаринами. Очень вкусно. Можно добавить грецких орехов. Соответственно, и украсить. Посыпать сверху грецкими орехами. Тоже очень вкусно. Но мне нравится больше всего именно с гранатом. Ну и, конечно же, веточку зелени для контраста. Очень хорошо и красиво смотрится салатик. Вроде бы как и просто, а вроде бы как и празднично. Пробую прямо отсюда. Хочу вместе с гранатом. Конечно же. Какой вкусный. Очень вкусный салат, друзья. Берите на заметочку, если вам нужны салаты без майонеза. Отличный салатик. Вот лежит эта красавица, и я прохожу, она меня лапой затрагивает. Буся, ну я ж играю с тобой, а ты прямо бьешь. Вот грубая девочка, ну грубая ж ты. Такая грубиянка. А, коготочков нету, сегодня же обрезали. Андрей сегодня возил ее. Так что поиграться теперь можно, только зубы. Теперь опасность. Опасность зубы. Да, моя красота. Моя красота ненаглядная. Скажи, не трогай меня. Ох, и Буся. На данный момент, на эту минуту, в городе все тихо, все, слава богу, спокойно. Сейчас нигде ничего не слышно. Надеемся, что так будет и дальше. Желаю и вам тихого дня. Всем до вечера.